друзья, всем привет, всем привет. В общем, захотелось мне сегодня пепси-колы. Вот, и купил я пепси-колки. Вот такая вот пепси-колка. Ну, короче, эта бутылка, получается, не 2 литра, а литр и 9. Вот, видите. Короче, литр и, получается, 900 миллилитров. Вот. Не знаю, почему-то раньше вот были 2-литровые бутылки, а сейчас это меньше стали делать. Вот. В общем, друзья, давайте, короче, выпьем пепси-колки. Сейчас откроем. Так, Надя. Ну что, друзья, за вас. Счастья вам, удачи и всего самого наилучшего. Пепси-кола такая холодненькая, охладилась хорошо. Холодная пепси-кола классная. Охладилась вообще хорошо. И вкусная. Вообще обожаю вот пепси-колу, кока-колу. Это мои самые любимые напитки. Вот, друзья, вот такое своеобразное АСМР. АСМР видео. АСМР с храпом. Да, друзья, такого АСМР еще не было на просторах Ютуба.
А вот теперь есть. Ну что, друзья, давайте еще нальем пепси-колки, да? Выпью за ваше здоровье. Все, друзья, за вас, за ваше здоровье, счастья вам, удачи и всего самого наилучшего. И пусть все ваши мечты сбываются. Она такая холодная вообще. Классно. Друзья, вообще классная пепси-кола. Холодненькая, прям ледяная. Сейчас попробую вот этот, то, что осталось, это залпом выпить. Ну, не знаю, очень тяжело залпом выпить, потому что она сильно газированная, но постараюсь сейчас. Не, залпом не получается. Слишком газированная. Все, друзья, всем счастливо, всем пока. И до новых встреч, увидимся. Всем пока.